Всем привет! Вы на канале Лайв Кристина. Сегодня мы с папой отправились в одно место, где очень много собак. Я думаю, вы уже догадались, это приют для собак. Он, конечно, еще и для кошек, но мы едем исключительно для собак, потому что на кошек у меня адская аллергия, можно так сказать. Так что сейчас пойдемте, мы уже приехали. Я взяла вкусняшки. Пойдем. Такой вопрос, почему вы не можете ее к себе забрать? У меня на самом деле есть определенная проблема, аллергия. Но мы планируем в следующем году покупать дом. И возможно, но я бы очень хотела, чтобы Пикси жила у меня, потому что понятно, что одно дело квартира, другое дело дом. То есть если она будет жить в доме, там где-то, не настолько, да, там со мной плотно контактировать, я могу как-то ее ограничить немножко, да? Вот, может быть, я ее заберу. По крайней мере, мне этого очень хочется. Ну, вот с ней уже знакомы на протяжении 1,5 лет. И она нас уже знает, как бы. И мы ее знаем. На самом деле, собак, конечно, прекрасно. Спасибо большое. Посмотрите на... Это Вика, ей 4 года. Ага. Характер у нее очень энергичный. Так. Много энергии, очень любит бегать. А почему домой не можешь забрать? Ну, пока что условия Не позволяют, да? Ага. Пока Вита? позволит, Эй, красотуля! Молодец. Дай лапу. Умеешь давать Лапу лапу? она не умеет. Не умеет еще. Не надо пока... Не надо мой пакет рвать. Не надо мой пакет рвать. Шастик. Ой, Бойзи мой. Да ты что? Голос. Молодец. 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 Умничка. Иди, Шастик, давать комментарий. Шастик. Тя. А? Тя. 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 Игрулька. А, Игрулька? Да ты как гулишь-то, а? Мелкий, у тебя даже не видно, ты слился. Ладно, пошла я тогда от вас. Все мой сладкий мой пес. А? Скоро Настя приедет. Шастик. Ой, многие говорят, есть ли здесь породистые собаки. Безусловно, есть. Их очень много. Нет у меня ничего уже. Все. Ну что? Вот, смотрите, например, алабай. Вот
Вот это алабай. Породистый пес. Да. Ёлки-малки, сколько там еще-то. Вот смотрите, лабрадор. Похож ведь на лабрадора, да? Ведь похож на лабрадора. Не гавкай. Тя. Вот там еще сколько собак, и вон там еще они идут вольеры. Очень много еды для этого надо. Да? Ну-ка. Масенька. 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 Ну что ты скулишь, Масенька? Я бы их всех бы забрала, вот правда. Лисичка? Лисичка игричка? И тот старик у них уже давно. Давно. А это молоденькая. Ой, как прыгаю. Да. Малявочка. Вот слышите, да? Не гавкай. Вот тоже породистый пес. Вот, породистый пес. Вот черный. Не помню, как у него. Ой, какой красивый. Мальчик. Носы-то мокрые, сырые, да? Мой сладкий. Ну не плачь, пожалуйста, только, а то я только сейчас буду плакать. Господи, без голоса уже. А ты, эй! Господи, ну как мне нравится этот пес, а? Ну почему? Знаете, прям ложится ведь, а? О, драка. Кто кого гладить будет? Иди когда домой. Лабай. Сидеть. Сидеть. Не-не-не-не, я с тобой гулять не пойду. Идем, пошли. Где это? Господи, там щенки так скулят, я не могу просто. Чё, Шастик?
А? Что? Что? Я тебя полаю. Идите сюда, кто пойдет? Кто там сзади на меня, а? Господи, а! Вот, смотрите. Породистый пёс. Не лай. Ты радостный пес, а? Ой, как хочется. Ой, как хочется-то. Ой, как хочется-то. Ты мне жопу-то подставляешь? А? Ты мне эту жопу-то подставляешь? Друган ты мой! Тихо! Нельзя прыгать! Ну что такое-то, а? Блядь! Как ты громко гавкаешь, а? Подушка.